Так, ребят, рад приветствовать вас в Беларуси, в Минске. Сегодня, 2 февраля, в рамках вашего тура From Tbilisi with Hate. И прежде чем вы сегодня отожгете, я надеюсь, как надо в Брюгге, в нашем местном столичном клубе, хочу вас немного попытать, задать парочку вопросов. Начнем с такого, с банальщины. Psychonaut 4. Если происхождение слова Psychonaut еще как-то можно для себя додумать каждому, вложить в него какой-то там смысл, то почему 4? Что значит цифра 4 в вашем названии? Цифра 4 в нашем названии означает четвертое плато. DXM. Мы вначале очень играли под DXM. Это был наш, так сказать, единственный, не единственный, просто был один из первых наркотиков, о котором мы угорали в свое время. Это было очень давно, то есть, когда мы еще даже не играли. Мы тусовали, вот я и Тимур вместе тусовались вместе, и мы угорали под DXM очень часто. И цифру 4 принес название группы Андрей, наш бывший басист. Бывший басист. Я назвал группу просто «Психонавт», а он предложил назвать 4, чтобы обозначить четвертое плато DXM. Раз уж зашла речь о наркотиках, хотел тоже задать вопрос. Какое место занимают в вашей жизни наркотики? Каждого из вас на данный момент и вообще в течение существования вашей группы, еще до образования группы? Последнее место. Мы никого не побуждаем к тому, чтобы... Как отличается музыка, написанная на трезвую, от музыки, написанной в состоянии измененного сознания? Вся музыка пишется на трезвую голову, абсолютно вся. Если все записывать на нетрезвую голову, там, то, что творится в твоей башке, ты это передашь музыку, там будет просто тупо каша, потому что это надо все отфильтровать. Вот в некоторых интернет-источниках сходит информация о том, что вы сами именуете свой жанр как постсоветский суицидально-депрессивный black metal. Вот если с суицидально-депрессивным все понятно для всех, то что в вашей музыке вот именно постсоветского? Термин постсоветский суицидальный black metal придумал, наверное, я, потому что до нас никто не назывался этим жанром. Кроме того, что мы географически показали, то есть где мы находимся, это одно из первых, самых главных обозначений этого слова, этого термина. Кроме того, мы именно то поколение постсоветских детей, которые жили и в Советском Союзе, то есть в конце Советского Союза, и пережили весь тот жуткий и страшный период постсоветчины. То есть мы то поколение, которое, просто все в нашем возрасте понимают, что мы не совсем соответствуем времени. Не совсем соответствуем времени. Наше же поколение просто погубили. В нашей стране гражданской войной. В других странах чем-то еще. Вот, касательно нашей страны, наше поколение просто нам не дали того внимания и той заботы, которая нужно было. Мы были предоставлены сами себе. Мы постсоветские дети. Дети, которые видели ужасы гражданской войны. Дети, которые видели ужасы, которые творились чисто в том плане, что буквально 20 часов из 24 не было света во всем городе просто. Там всякие социальные проблемы, проблемы семей, потому что как бы это ни было, это все отражалось на наших семьях. В наших странах было проще купить героин, чем достать хлеб. Или оружие было достать проще, чем достать колбасу. То, что для многих это кажется странным, но это было. То, что я хочу этим подчеркнуть, что мы дети этого поколения. Мы люди постсоветского пространства, где творились вещи, для которых миром кажется экзотически, но это было очень сложно. Давид, читал одно из твоих интервью, в котором ты говорил о том, что депрессивная музыка, печальная, грустная музыка, она
должна существовать и существует не для того, чтобы загонять кого-то еще больше в эти депрессии, а наоборот лечить, исцелять людей и давать им какой-то там смысл жизни, выкарабкиваться из этих всех трудностей и проблем. Я полностью с тобой согласен, потому что я сам большой поклонник, фанат именно грустной, печальной, депрессивной музыки во всех ее проявлениях, начиная от Дума, заканчивая Блэком. И просто еще хотел спросить, что кроме музыки вы считаете, ребята, все, и ты, Давид, в частности, кроме музыки, как средство именно преодолевать все вот эти вот проблемы, лечить свою душу и как-то выкарабкиваться, преодолевать все трудности, не считая музыки? Вот, может, какие-то из них ты сам используешь, вы тоже используете? В нашей музыке я принес термин, который назвал декаданс. Дека и дэнс. То есть это игра слов, то есть танец упадка. Я очень нахожу себя и выражаю свой внутренний мир и очень освобождаюсь от негативных эмоций во время танца. Я считаю, что я даже назвался декаденсер. Я очень большой поклонник темной электронной музыки, я очень большой поклонник дарк техно. Я очень люблю выражать себя и хожу на курсы терапии в мой мир снов, который я называю клубами, где я просто прихожу, закрываю глаза и делаю движения в ритме. И этим я высвобождаю свои негативные эмоции, выхожу оттуда как бы немножко освобожденный. Я в танце освобождаюсь от той шелухи будних дней, которые налипают на меня за неделю, и потом 2 дня я просто от них освобождаюсь. Что я всем советую, потому что когда ты танцуешь то, что ты есть. Я советую всем танцевать под любую музыку. Не имеет значения, это будет doom metal, black metal, это будет техно, или это будет просто попса. Я советую всем. Тело должно реагировать на то, что ты слушаешь. Тело должно реагировать на то, что ты чувствуешь. Тело должно выражать твою душу. Если оно может, если у тебя есть возможность выразить себя, лучше выражать это в танце. Потому что это правда очень помогает. В данный момент, насколько я знаю, или еще, может, не в данный момент, а в будущем, ближайшем, вы будете писать музыку для фильма о Чернобыле. Это документальный будет фильм, насколько я понимаю, да? Или художественный? Вот. Но я как-то с трудом, я вот представляю картины, саркофаги, заброшенная эта дикая природа чернобыльская, пейзажи чернобыльские, отчужденные зоны. И, мне как-то с трудом немножко представляются все эти пейзажи, картины именно под вашу музыку. И, мне как-то больше кажется, что это какой-то такой грустный пост-рок, пост-метал, может, должен быть. И я хотел вот спросить, какая это будет музыка? Может, вы за какие-то рамки собираетесь выйти из своих жанров? И что это будет вообще? Какой это будет саундтрек? В том и вся интрига, что если вот вы и многие ожидают, что это будет странно звучать, это будет звучать странно, конечно. Это новый вызов для нас, как для музыкантов, это новый вызов для нас, как артистов, как для поэтов, новая возможность выразить себя, это новые просторы и новые возможности для творческих людей. Смысл в том, что мы, как музыканты, как группа и как люди, абсолютно все 6 человек, мы не признаем никаких рамок в жанре. Рамки жанра, это оформляют слушатели, а жанр делают артисты. Это вы можете говорить, что рамки жанра, они находятся вот здесь и заканчиваются вот там, а жанр делаем мы. То есть для нас абсолютно нет никаких рамок, ни в плане музыки, ни в плане текстов. Что бы мы ни делали, это будет по-любому. Black metal, это будет по-любому. Какую форму он не принял бы. Какую бы возможность нам дали его выразить, будет это саундтрек к фильму или будет это какая-нибудь часть компиляции какой-нибудь или, не знаю, рассказ о чем-то.
Я думаю, это будет очень интересно работать над этим фильмом, чисто для меня, потому что я до сих пор даже не знаю, что из этого получится, я на 100% уверен, что это будет очень классно, потому что то, что мы делаем, мы не делаем музыку для того, чтобы да, сесть в рамки, и чтобы просто быть частью сцены. С самого начала Psycho Not 4 делался для того, чтобы выражать себя. Это часть терапии. То есть мы играем не от того, что у нас слишком много времени. Наоборот. Да. Наоборот. У нас очень мало времени на все это, но мы делаем это для того, чтобы нам это нравится. Мы музыканты по жизни, мы артисты, мы не можем без этого. Нам нужно выразить себя, нам нужно рассказать о себе. Будет это кто-то слушать, кому-то это интересно. Если это интересно, это хорошо. Если кому-то не интересно, нас это особо, в принципе, не волнует. Мы делаем это для себя. Да, у нас никогда не получается так, чтобы, вот, например, Тим или Ради, или я, или не имеет значения, песню принес в студию. Мы всегда эту песню записываем. Никогда так не было, что не садится в альбом или в EP или какая-то. Если есть песня, все, это записывается обязательно. Это я про рамки говорил, да? Нет никакого текста. Нет рамок. Нет никаких моментов, где в тексте говорят, что это слишком жестко, или это не подходит под наш стиль. Мы абсолютно даем полную свободу всем 6 человек, которые участвуют в этой группе, у них полная творческая свобода. Мы не запираем ни одного из людей, что это не должно быть в песне. Нет, все, что ты хочешь выразить, это прекрасно. Это ты. То есть все, что ты хочешь выразить, это ты. Не имеет значения, кому-то это будет резать ухо, кому-то будет неприятно, но это ты. Это надо выразить. Если ты артист, если ты взялся за это дело, ты должен выражать себя. А если не выразишь, то... Если ты не открываешься полностью в своем творчестве, значит это творчество нечистое. Творчество должно быть чисто. Творчество — это единственное божество, которое есть на этой планете. Единственное, что осталось чисто, это творчество. И в творчестве должен быть чисто. Единственная твоя часть в жизни, где тебе дали возможность полностью не врать, не скрывать ничего, это творчество. И потом ты должен быть чистым в твоем творчестве. Ты не должен лгать хотя бы в творчестве. Ну и напоследок, какое послание вы дали себе молодым, каждый из вас, вернувшись в прошлое? Больше говорить с собой, больше узнать себя. И, в принципе, я не думаю, что я прошел свой путь как-то неправильно. Я стараюсь свою жизнь не стараюсь в рамки того, что это правильно, это плохо, это или хорошо. Я живу очень интересную жизнь. Я бы хотел пройти весь этот путь от начала до конца заново. Так что, да, я не потерял себя, не потерял контроль над чем-то. Да, я сделал много ошибок, но все, что происходит в моей жизни, я воспринимаю как опыт. Мы живем очень интересную жизнь, и я советую всем молодым, те, которые думают, что мы как бы пропагандируем саморазрушение или как бы не было отход от жизни, наоборот, жизнь прекрасна, она интересна, и надо сделать все, что творится в твоей жизни, это делаешь только ты сам. Надо взять контроль над своей жизнью и жить интересную, и рассказывать людям о свете, о лучших сторонах жизни, которые есть, темные стороны, они всегда в жизни есть, но надо быть сильнее, чем они. Да, можно быть иногда, допустим, слабинку выразить это в музыке, но жизнь
она стоит того, чтобы ее прожить. И так что своему молодому себе я говорю, что ты сделал все правильно. Единственное, что я самому себе бы сказал 15 лет назад, я бы сказал, что не поступай на юридический факультет. Никогда не делай этого. Потому что я закончил там магистратуру тоже, там все. Но я люблю делать, что я сегодня сделаю через, не знаю, 3 часа. Какая разница? Я это люблю делать. Мне это доставляет удовольствие. Все. Делай музыку, делай гитару. Все. Не поступай на этом ебаном, блядь. А у меня просто все с этим, как бы, делай, что должен, и будь, что будет. Все. Я тоже, в принципе, ничего самому себе не посоветовал бы в молодости, потому что я не поступал на юридический факультет. Я не поступал ни на какой факультет. Я школу окончил, и я хотел учиться на звукорежиссера, но такого не было. В Тбилиси в 98 году не было, просто не было. Ну, я сам потом научился, и все. А другое я ничего не посоветовал бы, так вообще неинтересно было бы. Вот я поступал в юридический институт. Я это точно бы изменил. Оказывается, ты у нас юрист. Да, это обязательно бы изменило. А я много чего не сделал бы. Я сказал бы самому себе, что вот это не сделай. Много чего, много чего. Прошел, ты это уже... Да, это мне дал опыт дал, но возможно было там пройти через какие-то. Рати прошел очень тоже непростую судьбу. Он сидел все интервью, молчал. На самом деле у него есть очень много сказать, он очень много чего говорит в группе. Он прошел очень тяжелую жизнь из периферии в Грузии. Дошел до того, что он стал одним из ведущих метал-музыкантов в столице. Причем музыкант-самоучка. Ну, абсолютно, они есть до сих пор 2 брата, которые жили в глубинке. В Грузии они жили настолько бедно, что у них были одна пара кедов на обоих. То есть, когда они шли в школу, шел только один в школу, потому что у одного была только один левый кед целый, второй был правый. Они одевали одну пару на двоих. И вот так они жили, он всю жизнь ходил в репетиционки, просто слушал людей, как они играют на барабанах, как-то нашел себе ветки для барабанов. И сам вот подбирался к барабанам, начинал на них играть, научился, очень классно научился играть. Потом также взял где-то достал гитару, научился играть на гитаре. И для многих людей он остается очень диким, очень диким человеком. Он очень своеобразный человек, очень вспыльчивый. Но я люблю плакать. Да. Ну, человек, который, по-настоящему до мозга костей он грузин, он именно в том плане грузин, которого вы представляете, но он артист, он научился выражать себя, он очень глубокой души человек. Я очень рад, что я с ним познакомился, я очень рад, что он стал частью нашей группы, я очень рад, что я свой путь прохожу с ним. Все? Ну, на этой позитивной ноте, ребят, будем тогда заканчивать. Я, как человек, закончивший юридический факультет, дико просто плюсану к словам. Спасибо за беседу, за откровенную беседу, за много интересных историй, фактов. Спасибо.